Сегодня мы ведем разговоры о важном. Все люди хотят жить в мире и дружбе. Российский народ никогда не забудет, как фашисты нарушили мирную жизнь, развязав Вторую мировую войну. Война прошла строкой кровавой, черной, сквозь судьбы, сквозь историю, сквозь души. Трубят призывно всем о мире горны. Эй, властелин, ты голос разума послушай. Сверкает июньское утро веселым потоком лучей. Прогулка по парку так круто. Ждут игры счастливых детей. Футбол ребятня полюбила, готовясь страну прославлять. Жизнь мирным ключом всюду била, стремились мы мир укреплять. Расти урожаи и строить мечтали в родимом краю, но выйти пришлось гордым строем, спасая отчизну свою. Фашисты, разящие лавиной, обрушили шквалом огня. Война была страшной и длинной, людей ни за что хороня. Вот фрицы детей забирают, в концлагерь ведут, как на казнь. Деревни с людьми поджигают, чтоб страх им внушить и боязнь. Но дух у народа не сломлен, лишь жарче и жестче бои. Накал от бомбежек, как в домне, поля захлебнулись в крови. Ни шагу назад, так решили, спасая родной Сталинград. Фашисты взрывали, крушили, но их повернули назад. Отсюда пошли в наступление, победе дан старт боевой. Всей нашей стране население за родину встало стеной. В тылу все трудились для фронта, а там бой за каждую пять. И к миру, открыв горизонты, победу смогли одержать. Моя страна трудом и духом крепла, народ свободой радостно дышал, но враг покрыл просторы наши пепла, обрушив взрывы смертоносный шквал. И первый был удар на крепость Бреста. Жестокий бой защитники вели. Они погибли, нет сильнее протеста, не уступая пять родной земли. Оставили нам надписи на стенах: я умираю, но не сдаюсь. Во имя будущих людей, за нашу смену, погибли мы, прости, родная Русь. Их подвиг предсказывал мне победу, потом же сохранять мне всегда. 4 года прадеды и деды сражались до бедного конца. И мы должны крепить свою Россию, мир и свободу крепость охранять. А вместе синим годом и осилим, пусть будет крепкой родина броня. Оглянемся мы в жуткий 41-й, огонь и кровь. Как струны рвутся нервы, рыдают дети, матери и жены, и словно от самой земли исходят стоны. Помним, как деды и прадеды наши шли в бой за свободу великой страны. Их путь был тяжел и опасен, и страшен. Пусть больше не будет смертей и войны.
Перед вами портреты героев Великой Отечественной войны, наших земляков. Иван Алексеевич Щепакин, Вениамин Борисович Миронов. Они прошли всю войну и вернулись домой с победой. Николай Яковлевич Касаткин, Михаил Петрович Боронин. Они погибли на фронте в годы Великой Отечественной. Федотов Василий Григорьевич, полный кавалер орденов славы. Иван Андреевич Зайцев, полный кавалер орденов славы. Айзатуллин Абдулхамидович.